Всем привет! Mercury американец, мультирумпель, 15 лошадиных сил. Не работают передачи ни вперед, ни назад. Имеется какое-то зацепление, но если прокрутить вручную, то начинает вращаться гребной вал. При этом маховик не вращается. Нет зацепления редуктора и двигателя. Если крутить за маховик, то винт тоже не вращается. Нет скорости. Ни задней, ни передней скорости нет. Что-то произошло после удара. Мотор мы проверили. Он запускается нормально. Заменили свечи. И сейчас будем снимать редуктор и смотреть, что же случилось. Для снятия редуктора на этих моторах Mercury нужно сначала снять фиксатор тяги переключения передач. Он снимается просто. Нажимаем на флажок вверх и тянем в сторону. Вверх и в сторону. Затем мы откручиваем этот фиксатор, который отвечает за блокировку мотора на задней передаче и разблокировку на передней передаче. И откручиваем 3 болта крепления редуктора. Сняли редуктор и увидели, что срезало шлицы вертикального вала. Загнуло и срезало. Сейчас мы будем разбирать редуктор для дефектовки. Масло в принципе без стружки. Большая вероятность, что там все хорошо. Причем второй кусочек вала все еще находится в моторе, в коленвале. Он так и не выпал оттуда. Возможно, придется снимать двигатель и извлекать его. Кстати, на этом моторе был винт от Yamaha, который был наглым образом забит на гребной вал Mercury. Гребной вал искривлен от удара. Его придется править. Искривление видно сразу при прокручивании. При помощи спецключа, доступной только авторизированным сервисным центром, мы откручиваем обойму гребного вала. Она на резьбе, и резьба здесь левая. Вынимаем. Вот резьба. И получаем доступ к внутренней части редуктора. В принципе, вертикальный вал на этой модели можно менять и без разборки редуктора полностью, но мы его разбираем для дефектовки. И к тому же нам нужно править гребной вал. На редукторе сильно сточен киль. Наверное, придется его немного наварить. Внутри все в хорошем состоянии. Все шестерни целые. Крыльчатка имеет надрывы. Нужно менять. Выработка на пластине помпы. И в самой помпе, в стакане. Аккуратно постучав по ноге, кусочек вала выпал. Повезло. Не придется снимать двигатель. Нужно только восстановить редуктор. Вот так вал свернуло и срезало. Собираем редуктор, устанавливаем новый вертикальный вал, новую водяную помпу. Был приобретен ремкомплект водяной помпы. Гребной вал мы выправили. Киль подварили. Красить не будем. ВМП Авто прислали нам такую коробку с ништяками. Раньше вы спрашивали,
Какая у нас синяя смазка? Теперь все время будете спрашивать, какая красная смазка. Тут разные смазки. Чистик для рук. Это очень хорошо. Валера. Есть даже вот такая волшебная штука. Большое им спасибо. Будем пользоваться. При установке редуктора нужно попасть тягой переключения передач в механизм, чтобы затем установить этот фиксатор. Эта тяга крутится, поэтому при установке ее нужно будет немного покрутить. Также нужно будет установить фиксатор на прежнее место, причем здесь нет никаких меток, и он регулируется просто вручную. Его нужно установить так, чтобы он работал, и на передаче он вот так отодвигал фиксатор, и мотор откидывался. Все, мотор готов. Сейчас запустим для проверки. При запуске мотора начинает работать контролька. Но на моторах Mercury это не контролька, это слив воды с термостата. Так как в нашем случае, если при запуске мотора начинает работать слив, значит либо термостат здесь отсутствует, либо он заклинил в открытом положении. При нормальной работе термостата
При запуске мотора мы не увидим слив воды до тех пор, пока не откроется термостат. Включаем передачу. Задняя. Все, восстановили работу редуктора после удара. Сумма этого ремонта 20 000 рублей. Всем пока.